Здравствуйте! Сегодняшний наш рассказ о клубнике. Кажется, что о ней мы знаем все. Это крупная, ароматная, сладкая, с легкой кислинкой ягода. И в продаже она появляется раньше других ягод. При ее виде настроение повышается. Клубника является одной из самых любимых ягод в России. Она широко культивируется в домашних хозяйствах и коммерческих фермах. У хозяек всегда найдется баночка клубничного варенья, которое в зимний вечер напоминает о лете. Так приятно пить чай с клубничным вареньем. Рождением клубники принято считать момент гибридизации двух дикорастущих растений – крупноплодной чилийской земляники и зимостойкой земляники виргинской. Это произошло в XVIII веке во Франции, в коллекции садовника Версальского дворца Антуана Дюшена. Именно соединение этих двух сортов положило начало селекции растения с крупными душистыми ягодами – земляники садовой. В России кустики окультуренной земляники попали во второй половине XIX века. Это был выведенный в Англии сорт Виктория. Клубника – это название крупноплодных видов растений рода земляника, фрагария, семейства розовые. Жителям России наиболее известна земляника садовая или земляника ананасная. Именно за этими растениями и его плодами в быту, а также в некоторых научно-популярных изданиях закрепилось название клубника. Название «садовая» вид получил от того, что после возникновения вытеснил практически все остальные культивируемые виды рода земляника. К тому же в диком виде он не встречается. Название «крупноплодная» связано с размерами плодов. Выращивание клубники в России носит сезонный характер, так же, как и спрос на данный продукт. Это связано с тем, что выращивание ягоды осуществляется преимущественно в открытом грунте, и поэтому свежая клубника представлена в продаже традиционно в летнее время. В оставшиеся периоды приходится довольствоваться либо импортной дорогой ягодой, либо замороженной. Больше всего клубники выращивают на юге страны, в Краснодарском и Ставропольских краях, а также в Адыгее. Уже давно и основательно слава клубничной столицы Кубани закрепилась за Белореченским районом. Белореченцы, например, были первопроходцами в выращивании клубники по интенсивной технологии на грядках. Сейчас они освоили новую методику выращивания – в весенних теплицах. Несмотря на то, что этот способ производства более затратный, он позволяет уберечь ягоду от воздействия негативных природных явлений. Благодаря использованию теплиц нынешний клубничный сезон в Белореченском районе продлится в 2 раза дольше. Первый сбор ягод начался уже в середине апреля, а не в мае, как это обычно бывает, и продлится он по традиции до середины июня. Выращиванием ягодных культур в Белореченском районе занимаются в основном малые формы хозяйствования – крестьянско-фермерские и личные подсобные хозяйства. Работники начинают собирать клубнику в теплицах с 4 часов утра. Сбор длится с рассвета и до 10 часов утра. Если ягода нагревается, то ее собирать нельзя. В теплице клубника непрерывно растет 2 года, затем теплица разбирается и закладывается на новом месте. Ягоду срывают таким образом, чтобы оставался небольшой хвостик. Это нужно для того, чтобы она дольше сохранялась в торговой сети, а также для того, чтобы ее без проблем можно было доставить в центральные и северные районы страны. Ни в коем случае ее нельзя повреждать, иначе товарный вид будет потерян. Помимо небольших теплиц используются и большие площади. Например, как эта теплица, которая покрывает 1 гектар земли. Грядки поливаются при помощи капельного орошения. От чего же зависит вкусовая сладость клубники? Специалисты считают, что она зависит от сорта клубники и обилия солнца. Чем больше солнца, тем слаще ягода. И все же в России клубника – это сезонная ягода, а вот в странах с теплым климатом, где нет резких колебаний температур, таких как Мексика, Испания, Марокко, Египет, Израиль, Китай, Австралия, клубнику выращивают круглый год. В этих странах используются современные технологии выращивания, такие как защищенное грунтовое и бесплодное выращивание, известное также как стерильная культивация и бессеменное размножение, способ размножения растений без использования семян. Это может быть полезным для сохранения определенных характеристик растений, таких как форма, цвет или устойчивость к болезням.
Наглядным примером является эта клубничная ферма в американском штате Калифорния. Здешние фермеры выращивают и собирают десятки тонн клубники ежегодно. Климат Калифорнии позволяет собирать здесь клубнику круглый год, поэтому на многих фермах Калифорнии посадка клубники происходит в середине августа. Сейчас в Калифорнии выращивают более 10 различных сортов клубники, поэтому время посадки и сбора урожая для каждого сорта может быть разным. На участке подготовки клубничной рассады задействовано большое количество рабочих. Лучшие корни клубники будут отобраны для посадки на многочисленных полях фермерского хозяйства. Пока идет подготовка рассады, на полях готовят почву, оборудуя грядки под растения. Тысячи клубничных ростков будет высажено в Калифорнии на площади около 15 тысяч гектар, 2/3 из которых находятся вблизи города Санта-Мария. Сегодня клубничное поле не выглядит очень красивым. Ему не хватает очарования и характера цитрусовой рощи, яблоневого сада или даже кукурузного поля. Клубника теперь начинается и заканчивается пластиком. Перед посадкой все поле закрывается полиэтиленовой пленкой и опрыскивается бромистым метилом, химическим веществом, убивающим вредные микробы и нематоды. Затем рабочие устанавливают на грядки шланги для капельного орошения, а в отверстия, накрытых пластиком грядок, они вручную высаживают рассаду клубники. Этот пластик помогает сохранять тепло, сохраняет почву влажной и предотвращает эрозию. По окончанию сбора урожая рабочие вырывают растения из земли и выбрасывают их вместе с пластиком и шлангами для капельного орошения. Растения второго года, как правило, дают более мелкие плоды. Клубника – культура, которая нуждается в регулярном поливе. Она нуждается во влаге еще до посадки. Во время посадки на каждый саженец требуется от 0,5 до 0,7 литров воды. После на протяжении еще 2 недель следует поливать кустики 2-3 раза в день. Особенно сильно ощущается дефицит воды в период плодоношения. Когда он начнется, то лучше всего поливать клубнику каждый день, и особенно в сухую погоду. Большинству сортов клубники, выращиваемой в Калифорнии, от цветения до сбора урожая требуется около 4-6 недель. Когда появляются первые цветы, рядом с полем располагают миллионы медоносных пчел для опыления. И хотя клубника является самоопыляющимся растением, то есть она может быть опылена своей собственной пыльцой, все же пчелы и другие опылители помогают увеличить эффективность опыления и урожайность. После такого опыления урожайность клубники увеличивается, а качество ее плодов улучшается. Постепенно клубника созревает, и наступает время сбора урожая. Каждый год около 55 тысяч рабочих, в основном из Мексики, стекаются на клубничные фермы Калифорнии, чтобы заработать. От 30 до 60% этих мигрантов являются нелегальными иммигрантами. Поскольку спрос на продукты питания растет, увеличивается и количество рабочих, необходимых для сбора ягод и фруктов. Они готовы работать сверхурочно и за низкую заработную плату. Зарплата этих работников может рассчитываться исходя из количества ящиков собранной клубники и может варьироваться от 1 до 2 долларов за ящик, в зависимости от сложности сбора и объема ящика. Применяется также и почасовая оплата, при которой работник зарабатывает примерно 15 долларов в час. Почасовая заработная плата некоторых сельскохозяйственных рабочих в Калифорнии с поправкой на инфляцию упала на 53% с 1985 года. Мигранты являются одними из самых бедных работников в Соединенных Штатах. Клубника стала центром внимания калифорнийской промышленности, годовой объем продаж которой превышает $500 миллиарда. Американские фермеры теперь получают больше денег за свежую клубнику каждый год, чем за любые другие свежие фрукты, выращенные в Соединенных Штатах, за исключением яблок. Когда солнце поднимается из-за прибрежного хребта, бригады по 30 человек собираются на краях огромных полей и начинают собирать клубнику, медленно пробираясь по длинным бороздам. Сотни мужчин и женщин, согнувшись по пояс, хватают плоды обеими руками.
Даже когда идет дождь, сбор клубники на ферме не прекращается. По окончании сбора клубники поле очищается, чтобы примерно через 2 недели засеять его новой рассадой. Собирать клубнику – это нелегкая задача. Находиться все время в согнутом положении очень тяжело. Для того, чтобы избавить сборщиков от изнурительного труда, связанного с необходимостью наклоняться в течение нескольких часов, изобрели машину, на которой человек находится в лежачем положении и спину не напрягает. Машина похожа на передвижную кровать, на которой рабочие лежат лицом вниз и протягивают руки к земле, чтобы собрать клубнику. В жаркую погоду над агрегатом можно разместить тканевый зонт для защиты от солнечных лучей. Конструкция машины позволяет увеличить производительность труда вдвое. Однако жизнь не стоит на месте, поэтому в некоторых хозяйствах стали появляться модульные роботизированные транспортные средства, которые без участия человека позволяют собирать урожай клубники, а также ее сортировать и упаковывать. Модуль состоит из 16 независимых роботов, оснащенных системой машинного зрения. Машина полностью заменяет ручной труд. Система машинного зрения сканирует каждый плод, что позволяет выявлять незрелые и поврежденные ягоды. В перспективе это позволяет производителю оценить урожайность и здоровье растений, а также выявить их болезни. Информация обрабатывается в режиме реального времени. Эта система гарантирует точный захват ягод и сбор их в течение нескольких секунд. Обзор каждой ягоды на 360 градусов позволяет нейронной сети анализировать изображение и точно сортировать ягоды, предназначенные для продажи и для переработки. Также машинное зрение позволяет комбайну точно двигаться по клубничному полю. Кроме того, комбайн может работать как днем, так и в ночное время, что увеличивает производительность и, соответственно, прибыль. Система представляет производителю полезные данные с информацией обо всех полях с детализацией вплоть до отдельного растения. Все это поможет спрогнозировать будущий урожай. В мире для выращивания клубники все шире используются инновационные гидропонные системы. Они позволяют получать клубнику высочайшего качества круглый год и в контролируемых условиях. Такая клубника выращивается в любое время года, независимо от погодных условий. Солнце и тепло заменяют подсветкой и обогревом. Клубника дает более высокую урожайность по сравнению с традиционным грунтовым выращиванием. Это происходит потому, что создаются оптимальные условия для роста и развития растений. Для такой клубники не нужна почва. Вместо грунта используется специальный субстрат, который обеспечивает растения питательными веществами. Такие растения можно выращивать в ограниченном пространстве, например, на балконе или в помещении. Для этого используются многоярусные гидропонные установки. Для круглогодичного производства свежей и полезной клубники не нужны химические удобрения и пестициды. Роботы в теплицах деликатно собирают ягоды. Клубника является наиболее популярной ягодой для производства варенья и джемов. На консервном заводе поступившую клубнику взвешивают и отвозят в сортировочное отделение. Здесь проверяют ее качество, ведь только клубника высокого качества используется для производства джема. Клубника помещается в специальные ячейки, в которых робот выявляет незрелую или поврежденную ягоду. Он также ювелирно срезает зеленые листочки, не повредив ни 1 мм плода. Затем клубника очищается от грязи, песка и крошечных насекомых. Для этого она помещается в ванну с водой, которая немного вибрирует. Затем происходит еще одно опрыскивание с использованием специальных спреев. Такой раствор, как диоксид хлора, удаляет остатки частиц пестицидов и бактерий. Двойная очистка гарантирует, что клубника будет чистой и максимально безопасной.
Готовая клубника замораживается, чтобы приготовить вкусный джем. Она помещается в контейнер для добавления дополнительных ингредиентов, прежде всего сахара. Готовится ванна с горячей водой, чтобы получить сироп. Ягоды смешиваются со сладким сиропом. Сироп с ягодами нагревается и перемешивается. К измельченной клубнике, кроме сахара, добавляют подкислители, такие как лимонная кислота или пектин. Эти ингредиенты помогают улучшить вкус и консистенцию варенья, а также увеличить срок его хранения. Клубничная масса варится, пока не получится идеальная текстура. В конце варки ее проверяют на готовность. На заключительном этапе смесь взбивают, чтобы она была гладкая, а затем охлаждают. Готовую продукцию разливают по стеклянным банкам. Этот процесс обычно автоматизирован. В конце процесса машины плотно укупоривают банки крышками. Все банки еще раз промываются, чтобы удалить с поверхности остатки джема. На заключительном этапе на банки наклеиваются этикетки. Готовые банки упаковываются в коробки и отправляются на склад готовой продукции. В заключение следует сказать, что клубника – это удивительная ягода, которая не только радует нас своим неповторимым вкусом и ароматом, но и обладает целым букетом полезных свойств для здоровья. Клубника – это не только сладкое удовольствие, но и источник витаминов, минералов и антиоксидантов, способствующих укреплению иммунитета и поддержанию здоровья кожи. Ее яркая красота и сочный вкус делают ее незаменимым украшением столов и источником вдохновения для кулинарных экспериментов. На этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До новых встреч!